Вот мы и вышли в прямой эфир, друзья. Так, сейчас подождем, пока немного людей, когда вообще пока кто-нибудь соберется сейчас. Так, всем привет, кто присоединяется. Угу. Да, всем привет, привет, привет. Так, сейчас поставлю тему. Да, всем привет, кто присоединяется. Сейчас мы немного еще подождем. Также, друзья, можете меня немного поддержать, ставить не только сердечки, лайки, да, а также можете пригласить своих друзей, кому, как посчитаете, данная тема была бы интересна. А именно тема – это психотерапия без слов. Сегодня будем разбираться с такой интересной темой и узнаем, насколько это вообще реально. Возможно ли это вообще. Так, все, спасибо за сердечки. Ну что, друзья, тогда потихонечку мы приступаем. И также задавайте мне ваши вопросики для того, чтобы у нас было все-таки живое общение, да, чтобы я не разговаривал один с экраном. Таким образом, вы меня тоже поддержите. Итак, друзья, сегодняшний эфир я решил разбить на 3 темы. Именно. Сначала мы пройдемся с вами по такой теме, как обретение гармонии. То есть, что такое гармония, да? Потом мы узнаем, как быть в ресурсе. Да, всем привет, кто присоединяется. Вот. И после этих 3 блоков мы узнаем, возможно ли вообще психотерапия без слов. С самого начала сразу хочу отметить, да, что такое вообще гармония. То есть гармония – это когда мы совершаем, даже не то, что мы совершаем какие-то действия, да, а когда мы не переживаем о чем-либо, когда мы находимся вот в состоянии расслабления, в состоянии легкости, может даже так сказать, что в состоянии гармонии. Что такое гармония? Да? Это не только когда у нас отсутствует какое-то напряжение, а когда мы принимаем решения из состояния, из чувства расслабления, из чувства легкости. Вот просто, друзья, я сразу хочу к вам обратиться, да, вот ко всем, кто сейчас меня смотрит. Вспомните просто из своей жизни такой момент, чтобы вам было более понятно, когда вы совершили какое-то действие, к примеру, купили какую-то покупку, там, знакомство с человеком, возможно, произошло, или какое-то действие вы, в общем, совершили, и которое было для вас неблагоприятным, да, не самым позитивным. Постарайтесь вспомнить, вот в момент, когда вы приняли решение, что вы это сделаете, что вы чувствовали? Вот просто постарайтесь вспомнить это. Что говорило ваше, скажем так, шестое чувство в самый момент? Я думаю, что вы уже немножечко это поняли, да, где-то в глубине себя. А сейчас позвольте себе вспомнить тот момент, когда вы совершили что-то прекрасное, что-то хорошее, что-то, что вас действительно порадовало, о чем вы даже кайфанули, можно так сказать, вот прям были действительно радостные. И что вы чувствовали в тот момент, когда вы приняли решение поступить именно так? Можете также написать в комментариях, да, что именно вы почувствовали и что говорит вам ваше тело. Чтобы я тоже понимал, что вы включены в процесс. Так вот, гармония. Гармония заключается в том, когда мы поступаем как раз по такой радости. То есть, когда мы прислушиваемся к своему телу, к своему организму, мы понимаем, что наше тело в этот момент расслаблено, что мне хорошо сейчас, что я хочу это сделать. Когда мы поступаем
прислушиваемся скажем так, к своему высшему я, к своему подсознанию, да, или там, к своей душе, и чувствуем, что вот здесь у меня есть легкость, вот здесь вот это мне сделать гармонично, да, то наш мозг, наше тело начинает вырабатывать должное количество энергии для того, чтобы мы это совершили. Даже так могу сказать, что мы совершаем больше каких-то спонтанных таких действий, потому что мы подумали, и тело говорит «да», и уже бежит и делает. Потому что нас это зажигает, нас это заряжает, прям вот мы кайфуем от этого процесса. Вот. Радость, тепло в теле. Вот именно наше тело, вот там находимся в гармонии, да, вот это, скажем так, базовые настройки нашего организма, да, вот именно вот эта вот легкость, вот это вот даже тепло, которое появляется. Тепло-то нам появляется откуда? Потому что нам хорошо, мы расслаблены в этот момент. И поэтому нам и хорошо, мы кайфуем от происходящего, мы кайфуем от того, что сейчас вообще происходит. Это называется гармония, то есть поступать гармонично. То есть мы не поступаем, не принимаем какие-то решения, исходя из того, что, ой, знаете, как-то дискомфортно, или тут какое-то есть напряжение, пошли и сделали. Нет. А когда мы действительно поступаем, когда мы чувствуем, что вот здесь легко, что мне хорошо вот здесь, я хочу это сделать. Да, допустим, я не знаю, как это сделать, но мне хорошо, я иду и делаю. То есть мы включаемся в такой творческий процесс, мы творим в этот момент. Так, еще написали из негатива конкретные негативные ситуации, которые недавно произошли. Угу. Сейчас даже такой момент, вот позвольте вспомнить себе сейчас вот это вот негатив и побыть в этом состоянии, вот в этом негативе. Позже я расскажу, для чего это было нужно. То есть не нужно сейчас от этого уходить, просто вот побудьте. Если это всплыло, то пусть это будет сейчас. Тело всегда нам подсказывает, как для нас лучше. Именно. То есть нам для того, чтобы вообще быть в гармонии, да, и обрести гармонию, как это возможно, нам необходимо учиться именно чувствовать свое тело. То есть что говорит мне мое тело? Оно говорит мне, есть какое-то напряжение, что необходимо подумать об этом, да, более грамотно взвесить, да, то, что я хочу сделать. Или все-таки он говорит, все хорошо, расслабься, иди и делай. Да, именно так. Даже не то, что чувствуешь свое подсознание, а чувствуешь свое тело, потому что наше подсознание, да, там высшее я, бессознательно, наша душа, она общается, это все общается с нами через наше тело. И нам необходимо учиться именно чувствовать вот эти вот сигналы, да, замечать эти сигналы. Угу. Негатив, ощущение сжатости, сдавленность груди, ком в горле, да, да. Страшно быть в негативе, перепроживать его. Именно его необходимо перепроживать, но об этом я чуть позже сейчас расскажу, мы об этом сегодня коснемся. И такой момент, если у вас сейчас всплывают какие-то определенные ощущения, да, всплыли именно, как вам может показаться, какие-то неприятные, да, то позвольте побыть в этом состоянии. Позвольте себе не убегать от этого состояния, а просто принять его, что да, это сейчас есть, да, это у меня сейчас всплыло, да, но просто побыть в этом состоянии, просто вот побыть в нем сейчас, не убегая, не стараясь его как-то изменить, просто побыть. Итак, это о гармонии. Как быть в ресурсе, да, следующая наша такая тема, такой блок, и именно, когда мы находимся в гармонии, да, как мы обрели, что мы действуем из-за радости, из-за того, что мы действительно кайфуем, у нас в теле легкость, то это и появляется от этого наш ресурс, то есть появляются различные возможности, у нас появляется энергия, у нас появляется, раскрывается, скажем так, наш творческий ресурс, и организм дает нам огромное количество энергии для того, чтобы мы достигали своей цели. И это называется быть в ресурсе. То есть, когда мы прислушиваемся к своему телу и поступаем мудро, а именно прислушиваясь к своему организму, поступаем так, что даст нам еще больше энергии, даст нам еще больше легкости, даже если это будет в перспективе, то мы от этого получаем именно заряд такой даже бодрости, да, и именно вот такой вот ресурс мы мощно чувствуем, потому что наша не только мы сами это понимаем, да, не только я понимаю, но и мой мозг, мое бессознательное понимает, что я это делаю для того, чтобы мне было еще лучше, да, чтобы я позже еще даже кайфанул. Но в этом есть даже такая мотивация у нашего бессознательного, да, что наше бессознательное понимает, что я сейчас вот это сделаю, потому что у меня есть какая-то цель, когда достигну цели, я действительно кайфану, но и то, что делаю я сейчас, я от этого тоже кайфую. Я тоже радуюсь тому, что сейчас происходит. Я радуюсь тому, что я сейчас делаю.
И вот этот ресурс, он начинает появляться, он начинает нас зажигать, и мы начинаем откайфовать от того дела, которым мы занимаемся. Собственно, находясь в гармонии, мы также пребываем в состоянии ресурса, мы пребываем в состоянии гармонии, радости, счастья, и вот раскрываемся, творчески буквально раскрываемся. То есть, если вы музыкант, вам хочется творить, играть, создавать какие-то новые мелодии. Если вы художник, да, рисуете, то у вас всплывают совершенно новые образы. Строитель, то есть неважно, какая профессия, неважно, чем вы делаете, у вас вот в этот момент, когда вы поступаете именно мудро, да, из легкости в своем теле, прислушиваясь к себе и совершая поступки, от которых вы действительно кайфуете, то есть вы включаетесь в сам процесс, у вас раскрывается ваше творческое начало. А это значит, что вы становитесь, скажем так, даже инноваторами в том деле, которым вы занимаетесь, потому что вы смотрите творчески, вы смотрите не шаблонно, вы придумываете какие-то новые ходы, какие-то совершенно уникальные, совершенно по уникальному начинаете смотреть на какие-то обычные вещи, замечать какие-то нюансы, которые прям вот раскрывают вас и то дело, которым вы занимаетесь. То есть вы действительно становитесь инноватором только по той причине, что вы включаетесь. Это как ребенок, который совершает какие-то действия, не зная, почему нужно делать. Но если ребенок зажигается тем делом, которое ему нравится, там, неважно, будет он в машинке играть, там, в куколки, да, или там рисовать, то ребенок погружается туда полностью, он и ушел туда, и он действительно кайфует от того, чем он занимается. Вот это вот как раз про то, как быть в ресурсе. Сейчас мы как раз, друзья, уже с вами подходим к теме, как нам решать свои проблемы самостоятельно, без психологов, ну и без других совершенно специалистов. Так, зачастую люди занимаются совсем не тем, для чего сюда пришли. Отсюда болезнь тела. Тело подсказывает, что человек идет неверным путем именно. И здесь как раз тот момент, что когда человек принимает решение не чувствовать свое тело, да, то есть идет логикой, да, пытается мыслить как-то логично, что если я это сделаю, мне будет хорошо, да, если я пойду, к примеру, на эту работу, да, тяжело, но мне заплатят, к примеру, денег, то вот это вот напряжение, или там микронапряжение, которое даже возможно, оно остается в теле человека. И оставаясь вот этим микронапряжением в теле человека, да, оно там остается. И через какое-то время это микронапряжение может, собственно, стать большим. То есть не только микронапряжение, да, оно может уже обрасти какими-то другими эмоциями, другими состояниями, другими чувствами, там, неудовлетворением, может там уже настроение, собственно, портится, да, там ресурсы куда-то уходят, то есть энергия сливается и так далее, там даже не высыпаетесь, то это только потому, что вы занимаетесь не тем, что вам интересно, или вы просто перегорели в какой-то момент, не послушав свое тело, что стоп, нужно остановиться в этот момент, нужно дать себе возможность отдохнуть, дать себе возможность понаслаждаться моментом и разгрузиться, отдохнуть и дальше уже совершать те действия, которые вам необходимы. Только тогда вы будете в ресурсе. Даже от любимого дела мы просто устаем, потому что нам нужно от этого отдыхать. А если человек занимается нелюбимой деятельностью, да, какой-то работой на нелюбимой работе, то он гораздо быстрее выгорает. То есть здесь необходимо именно себя поощрять и понимать постоянно свою цель, то есть к чему человек идет и почему он занимается нелюбимым делом на данный момент. То есть либо это вынужденная мера, да, либо это просто человек сам себя загнал в рамки. И действительно, когда в человеке копятся вот эти вот все эмоции, вот эти вот негативные переживания, то, вот как тоже вы написали, да, появляются различные недуги, заболевания, вплоть даже до травмы. То есть я знаю людей, которые себе буквально там руки-ноги ломали только для того, чтобы не участвовать в каком-то определенном мероприятии или деятельности, потому что не хотели. То есть ситуации бывают совершенно разные. То есть правильно написали, что все эти наши ощущения, наши чувства дискомфортные, они превращаются в наш определенный недуг. Так работает наше бессознательное. То, чего мы не хотим, мы, собственно, совершаем какой-то поступок, который нас от этого отградит. Возможно, это будет травма, возможно, это будет заболевание, возможно, это может быть что-нибудь еще. То есть Вселенная, она проявляется совершенно по-разному. Так, а родители часто часто сбивают тягу у детей и отправляют их туда, куда они считают нужным. Ну, вот это вообще такая отдельная тема, да, потому что некоторые взрослые люди считают там
к примеру, хотели сами как-то реализоваться, и они сейчас хотят сделать жизнь ребенка лучше, реализовав свои какие-то потребности, желания, да, вот в виде уже самого ребенка. То есть они не реализовываются сами, а пытаются реализовать ребенка через какие-то свои хочухи. Но тут нужно прислушиваться к ребенку, да, и все-таки узнавать, разговаривать, да, вести с ним коммуникацию, что, а что ты хочешь, а чего ты действительно вот кайфанешь, да, что тебе делать в радость, и направлять уже ребенка туда. Возможно, там у ребенка раскроются какие-то математические способности, да, какие-то аналитические, возможно, творческие. То есть все совершенно вот уникально и по-разному. Никогда не знаем, что внутри нас, в глубине нас может проснуться. Да, ребят, всем привет, кто присоединяется. Мне очень приятно, что у вас становится больше, что вы пишете. Вот прям вот огромное, ребят, спасибо, вы меня сильно поддерживаете. Вот, особенно сердечки, вот прям я вас обожаю, друзья. Вот, так, мы сейчас, собственно, переходим уже к теме именно, к нашей теме, да, это психотерапия без слов. Сейчас как раз буду потихонечку дораскрывать эту тему, и те, кто был с нами с самого начала, вы уже немножечко понимаете эту динамику, да, и на что необходимо обращать внимание. Так, я так отправила своего гаджета забисенного ребенка в IT-академию. О, круто, круто. Я надеюсь, ему там понравится. Так вот, ребят, такой момент. Возможно, вы вспомните такой момент в своей жизни, когда вы очень долго о чем-то думали, о чем-то переживали, что-то действительно хотели понять, но оно просто к вам не приходило. Вот вы вот все свое внимание отправляли именно туда, то есть пытались это понять. И в какой-то момент вы, возможно, залипли, зависли, замедитировали, возможно. Возможно, смотрели там фильм, мультик, просто прогуливались или общались с кем-то. И вот мысль пришла к вам в голову. То, о чем вы думали так долго, в какой-то момент буквально раскрылось, и ответ к вам пришел. И если у вас, друзья, это было, то поставьте, пожалуйста, вот там плюсики, напишите, пожалуйста, что да, это было, или поддержите меня, к примеру, сердечками. Я так пойму, что у вас это было и вам это знакомо. Супер, вижу сердечки, круто. Так вот, друзья, о чем это говорит? Это так работает наш мозг. Это, скажем так, такой определенный алгоритм нашего мозга. Да, всем привет, кто присоединяется. И когда мы о чем-то думаем, когда мы действительно ставим перед собой определенную задачу, вот именно есть желание это понять, в этом разобраться. И даже если у вас сейчас нет каких-то навыков, даже если у вас сейчас нет каких-то знаний, там, возможности это сделать, то через какое-то время, если вы будете об этом постоянно думать, Вселенная вам покажет этот ответ. То есть вы что-то прочитаете, что-то посмотрите, может просто будете постоянно гулять, может в интернете на какую-то там рекламу наткнетесь или что-то прочитаете, какую-то статью, где будет этот ответ, или что-то, что сподвигнет вас на какую-то идею, которая и даст вам именно вот этот ответ. Возможно, вы будете общаться с человеком, то есть может быть все совершенно по-разному. И, возможно, вам также знакомы такие случаи, когда, возможно, вы лично с таким сталкивались, да, возможно, это было у ваших друзей, знакомых, родственников, или просто слышали, видели это по ТВ, к примеру, да, из каких-то СМИ, что люди, проходя какие-то определенные ритуалы, там, придя, к примеру, там, в церковь, придя, там, к примеру, на какой-нибудь ретрит, на какой-нибудь там, шаманское путешествие, там, к примеру, там, холотропное дыхание, или там некоторые люди вообще употребляют различные препараты, да, там, алкоголь, никотин или что-нибудь пожестче, да, и в какой-то момент они приходят к какому-то инсайту, к какому-то откровению, к какому-то осознанию, что, оказывается, вот он ответ. Ответ-то вот он пришел. Или каким-то образом, да, там, придя, к примеру, в ту же самую церковь, или там, сходив на холотропное дыхание, к примеру, да, там, помедитировав, или
пообщаться с каким-нибудь мудрым человеком, да, там, гуру каким-нибудь, то у вас вылезало вот это откровение, оно буквально к вам приходило, и вы осознавали то, что вы хотели понять. Или вы не то, чтобы даже получали ответ, вы исцелялись какой-то проблемы, да, от какой-то там психосоматика, к примеру. Там какие-то боли у вас, к примеру, мучили. Я тут буквально проходила. Здесь фокус заключается в чем? Вот что, как я вас на самом начале попросил держать в себе вот это ощущение, которое у вас всплыло, побудьте вот в этом ощущении. Возможно, вы даже сейчас вновь его вспомните. Потому что я точно уверен, что на какое-то время вы о нем забыли. И понаблюдайте сейчас за этим ощущением, как это ощущение сейчас изменилось. Понаблюдайте за тем, как вы чувствуете это ощущение. Можете написать, что у вас изменилось. Мне как минимум это будет интересно. Угу. И я точно, друзья, знаю, что у каждого из вас есть какой-то свой запрос. Каждый из вас желает прийти к какой-то своей цели, да, чтобы исполнилось какое-то желание. Так вот, друзья, подумайте сейчас об этом. Подумайте о том, о чем вы на самом деле мечтаете. Подумайте о том, к чему вы идете. Ради чего вот это все. Понаблюдайте за тем, что у вас происходит, какие ощущения у вас появляются в теле. Побудьте в этом состоянии сейчас. Просто есть только ваши цели, больше ничего. Есть ваше желание. Я не знаю, что это за желание, но я точно знаю, что оно у вас есть, и вы его сейчас чувствуете. Позвольте вот максимально, насколько это сейчас возможно, окунуться, вот прям погрузиться в это состояние, вот в это ощущение свое, то, что вы сейчас чувствуете. И если вы можете, то позвольте себе сейчас закрыть глазки. Прямо сейчас. Закрыть глазки. И полностью погрузиться в это состояние. Побыть в этом состоянии. Понаблюдать за тем, что оно вам покажет. Куда оно вас отведет. Какие ресурсы, какие возможности, какие энергии раскрываются. Раскрывает ваше желание, ваша цель. Почувствуйте это. Позвольте себе это перепрожить каждой клеточкой вашего организма, каждым атомом своего тела. Позвольте этому ощущению полностью заменить какие-либо другие ощущения. Любой дискомфорт, любое переживание заменить вот этим приятным ощущением. Словно вы прокладываете путь от точки А, где вы находитесь сейчас, до точки Б, к вашей мечте. Проживите ее на самом деле сейчас, так как это реально. Вы уже находитесь в этой реальности. И перепрожив это состояние, перепрожив это ощущение, даже если вы в какой-то мере просто соприкоснулись с этим состоянием, поймите в какой-то момент, что вот оно это то самое. Позвольте себе открыть глазки, оставаясь в этом состоянии.
позволив себе быть в этом состоянии всегда. Потому что именно это состояние ваше естественное состояние. И те, кто уже вернулся, мне было бы приятно, если бы вы поделились со мной обратной связью. Поделились со мной тем, что вы сейчас почувствовали. Насколько изменилось ваше состояние. И после мы также продолжим, друзья, раскрывать нашу тему имотерапии без слов. Если вам, друзья, понравилось это упражнение, тоже ставьте сердечки. Вот таким образом я пойму, что вам понравилось, что вы действительно получили какой-то сейчас результат. Так, такое ощущение гармонии, радости, легкости, любви. Состояние действительно изменилось, ушли зажимы. Супер. А сейчас стало спокойнее. Супер. Ощутила себя самым крутым специалистом, это идеально. Супер. Честно, я рад. Это круто. Давайте сейчас сделаем немножко еще интересное упражнение. Позвольте себе дальше быть в этом состоянии. Вы находитесь уже в этом состоянии. Но позвольте себе сейчас с закрытыми глазками или с открытыми, как вам будет удобно, вспомнить вот это чувство, когда ваше тело начало расслабляться, когда вы начали ощущать расслабление вашего тела, как становилось теплее, как становилось легче, как словно ваше тело, оно такими волнами успокаивалось, как успокаивался ваш ум, как вам становилось действительно легче, как легче и глубже вы дышали. Вот позвольте погрузиться себе в это состояние, вспомнив то, как ваши зажимы уходили, как ваши мышцы расслаблялись, как вам легче и комфортнее становилось. Вот почувствуйте вновь эту гармонию. Позвольте себе запомнить это состояние того, как расслабляется ваше тело. Просто позволив себе запомнить это состояние. Просто перепрожив его сейчас. Просто позволив себе вспомнить, как это. Ведь у вас уже есть этот опыт. И то, что вы сейчас сделали, вы сделали, друзья, это сами. Я лишь помог вам посмотреть на то, что вам так уже известно. И вы можете теперь пользоваться этим всегда. Этот навык уже остался с вами. Просто позволяйте себе это вспомнить. Позволяйте себе вспоминать, как это, как ваше тело действительно расслабляется. Какими волнами, слоями вы отдыхаете. И войдя в это состояние, просто творите. Просто дышите. Просто будьте в этом моменте. Такими, какие вы есть. Просто сохраните это состояние. Сохраните это состояние. Просто позвольте себе быть в этом состоянии впредь и навсегда. Позвольте себе, разрешите себе находиться в гармонии, в легкости, в моменте. И сохраняя это понимание, каково это на самом деле, вы, возможно, даже сами не поймете как, но вы автоматически станете совершать более гармоничные поступки. К вам станут приходить более гармоничные мысли, инсайты, осознания. И
Это весь секрет, друзья. Весь секрет терапии без слов. Находиться в гармонии. Находиться в единении с собой. Таким, такой, какой вы есть. Прислушиваясь к своим сигналам организма. Настраиваясь именно на вот эту частоту спокойствия, легкости, гармонии. И, возможно, кто-то из вас слышал такую идею, что например, кто занимается гипнозом, слышал там о гипнозе, да, там есть такой подход, как невербальный гипноз, да, или что на ваше состояние откликаются люди, ситуация. То есть то, о чем вы думаете, то состояние, в котором вы находитесь, оно автоматически притягивает к вам тех людей, которые резонируют на вашей частоте. То есть если вы находитесь в какой-то дисгармонии, в каком-то переживании, в каком-то негативе, даже если у вас есть какое-то микронапряжение, то вы притягиваете в свою жизнь именно таких людей, у которых тоже есть такое микронапряжение, которые транслируют это напряжение, которые транслируют это неспокойствие. Но если же вы будете периодически вспоминать то, что вы сегодня перепрожили, и сделайте это состояние своим естественным состоянием, если вы начнете засыпать в этом состоянии и просыпаться в этом состоянии, и в первое время хотя бы переводить себя в это состояние, то, друзья, в течение недели вы заметите, как меняется ваша жизнь, как в вашей жизни появляются новые ситуации, люди, события, информация, много чего из того, что вы бы действительно желали, чего бы вы действительно хотели. И это, опять же, наша особенность мозга, что когда мы находимся в состоянии расслабления, когда нам действительно комфортно, то нас посещают какие-то просто гениальные, мудрые идеи, причем максимально простые, максимально, даже сказать, эффективные, которым вы можете пользоваться. Из вашей жизни начнут уходить те люди, с которыми вы не резонируете, и приходить, наоборот, те люди, с которыми вы резонируете. Это именно такая невербальная коммуникация. И буквально еще, друзья, пару слов, и мы с вами заканчиваем. Также, если у вас есть, друзья, какие-то вопросы, то пишите их прямо сейчас, и я буду вам на них отвечать. Если же вопросиков никаких нет, то мы будем уже скоро завершать. Потому что на данный момент я рассказал все, что я бы хотел. Итак, последний момент остался, это именно терапия без слов. В самом начале, помните, я также вас попросил побыть в том состоянии, которое у вас всплыло. И поставьте, пожалуйста, сердечки те, кто занимается медитацией. Мне, кстати, очень интересно, сколько здесь. Или там поставьте плюсик, кто занимается медитацией. Мне было бы очень интересно узнать, сколько нас здесь в прямом эфире, людей, которые занимаются медитацией. Сейчас вы поймете, почему. Так, если сильное беспокойство или страх, как выйти в состояние гармонии, когда мозг очень мешает этому? Прекрасный вопрос, супер. Сейчас как раз я об этом буду говорить. Так, плюсики пошли, супер. То есть люди практики, это здорово. Так, итак, если сильное беспокойство или страх, как выйти в состояние гармонии, когда мозг очень мешает этому? Друзья, сейчас я вам скажу, наверное, такую интересную вещь. Пошли плюсики. Динамической медитацией занимаюсь. В том числе динамическая медитация тоже хорошо, но она позволяет больше перепрожить в теле и высвободить определенные эмоции через действия. Как метод тоже очень хороший. Но если включить в динамическую медитацию больше чувствования, да, больше проживания, то динамическая медитация, прям почувствуйте, как она
раскроется, какой эффект после вы получите. Вот прям будет супер, рекомендую. Так вот, что сделать, если приходят страхи, негативные переживания, ощущения, чувства? Знаете, большая часть людей почему совершает одну и ту же ошибку? Даже практики, и скажу честно, я сам совершал такую ошибку. Это пытаться изменить свое состояние. То есть, если мне сейчас плохо, нужно мне изменить это состояние, потому что якобы это нехорошо, что мне должно быть сейчас на самом деле хорошо, что мне должно быть, я должен сейчас находиться в какой-то гармонии. Или мне не нравится это состояние, я хочу лучше. И люди почему-то они пытаются сделать все возможное для того, чтобы уйти из этого состояния. Кто-то заглушает состояние там препаратами, кто-то алкоголем, кто-то сексом, кто-то общением, там, барами или еще какими-то различными делами, вещами, да, кто там работой, к примеру, заменяет. Это все побег. И если убегать от этого постоянно, будет формироваться такой невроз, то есть именно напряжение в теле, оно будет расти и покрываться вот такими слоями новых чувств, ощущений, такой коростой напряжения. Не очень приятно, да? Я думаю, вы согласитесь, что не очень идея так. И для того, чтобы на самом деле перейти в иное состояние, из дискомфортного в именно в состояние гармонии, да, легкости, там, любви, счастья, спокойствия, гармонии, да, что нам необходимо сделать? Нам необходимо погрузиться в состояние вот этого страха. Нам необходимо погрузиться в состояние вот этих деструктивных переживаний, вот этого напряжения, вот этого того, от чего вы хотите убежать, вам к этому и нужно идти. Потому что если вы будете от этого убегать, вы не решите эту проблему. Поэтому вы ходите к психологам, коучам, к различным специалистам, медитируете, возможно, какие-то там ретриты проходите, смотрите каких-то гуру и так далее. Только по той причине, что вам нужно больше информации, что вы по какой-то причине не берете ответственность за то, что вы чувствуете, даже если вы так не считаете. Возможно, я не прав, но это мое мнение, друзья. Я считаю, что это действительно так. Почему? Потому что, принимая себя, как я говорил в самом начале эфира, мы чувствуем свое тело. Мы чувствуем, в какие моменты я ощущаю напряжение или какой-то дискомфорт, а в какие моменты я чувствую легкость и спокойствие. Так вот, друзья, когда мы перепроживаем какой-то деструктив, какое-то напряжение, какое-то даже микронапряжение, там какое-то несогласие, какая-то у вас бурная эмоция вылетает, или вам сложно собраться, вам не нужно собираться, вам не нужно уходить от этого. Сядьте в медитацию или просто сядьте, закройте глазки, погрузитесь в это состояние. Да, если там будет больно, да, там, возможно, может быть больно. Возможно, вас накроют эмоции. Возможно, вам даже захочется кричать, биться в конвульсиях. Возможно, вам действительно будет тошно, плохо и отвратительно. Но это необходимо. Это необходимо только для того, чтобы вы заглянули за эту боль, за этот страх, за этот деструктив, который вы перепроживаете, возможно, изо дня в день. Или который всплывает в определенные моменты, но это всего лишь триггер. Это есть уже у вас давно. И для того, чтобы от этого избавиться, вам необходимо уйти в это ощущение. И поэтому те, кто практикует медитацию, вот он инструмент. Погрузитесь в эти эмоции. Вот надо перепрожить эти эмоции, согласно, вот именно. То есть мы не убегаем от этих эмоций. Да, даже если страшно, даже если больно, у вас просто разрывает от боли, криков, хочется как-то биться о пол и так далее. Да, ваше тело это перепроживает, это хорошо. И это хорошо, если у вас возникают такие эмоции, плохо, если нет. И дав возможность своему организму и психике это перепрожить, вы трансформируетесь, вы отпускаете это напряжение,
выбирая гармонию, легкость и спокойствие. Вы в этом путешествии, принимая, знакомясь со своими демонами, со своими ощущениями, чувствами, вы освобождаетесь от них, вы их изучаете, вы принимаете иное решение, вы получаете инсайты, какие-то знания, вы получаете то, что стоит за этими эмоциями. Если эти эмоции не заканчиваются и ответ не приходит, гармония не приходит, хорошо. Если эти эмоции не заканчиваются и ответ не приходит, значит вы смотрите не туда. Значит необходимо сфокусироваться на том ощущении, на том чувстве в теле, что вы чувствуете. Не уходить в какие-то мыслительные процессы. Это не принесет вам радости. Это максимум может дать вам какую-то иллюзию того, что все хорошо, что я в каких-то энергиях нахожусь или что жизнь меняется. На самом деле вы просто заглушаете этот момент, эту боль. И главное найти то чувство, которое действительно оно есть. Потому что если вы столкнулись со своим деструктивом, вам необходимо туда пойти. И только когда вы на самом деле его перепроживете, а реакции могут быть разные, то тогда вы и освободитесь. Ваше тело, если вы столкнулись с той проблемой, да, с настоящим ощущением, вам, возможно, станет действительно плохо. Возможно, вы действительно перепроживете в тот момент какие-то сильные эмоции, какие-то сильные эмоциональные реакции. Но в тот момент, когда вы их перепроживете и не станете убегать от этого, а пойдете именно вглубь своих переживаний, ваше тело освободится от этого груза. Вы сами примете решение о том, что вам необходимо. Таким образом, вы избавитесь от напряжения, и ваш организм почувствует легкость. Вот такой простой алгоритм. Если айсберг слишком большой, то, окей, исследуйте этот айсберг. Исследуйте до тех пор, пока вы не изучите его всего. Но исследовать его нужно не вширь, а вглубь. Айсберг холодный. И там, где холодно, нужно идти именно в этот холод. Главное, близких при этом не травмировать. Но в такие ритуалы, да, нужно идти либо самостоятельно, в одиночестве, скажем так, либо уже обращаться к терапевту. Здесь терапевт в таком случае нужен только для того, чтобы сделать ваше погружение, ваше путешествие и, скажем так, излечение, да, какой-то своей травмы, какой-то проблемы максимально комфортным, максимально гармоничным для вас. Потому что иногда действительно эмоции могут всплывать очень мощно, и кажется, что вас просто разрывают на части. Может быть такое. А бывает такое состояние, когда нет эмоций, апатия и равнодушие. Тогда сложнее, значит, эмоции глубоко закопаны. Да, но в такой момент, да, когда кажется, что все ровно, я бы рекомендовал, что вам необходимо найти минутку, там лучше 5-10 минут своего времени, там, 3-5 минут, я думаю, будет более чем достаточно. Просто присесть или, не важно, что будет на самом деле, лежать, сидеть, стоять, просто прислушайтесь к своему организму. Прислушайтесь к тем ощущениям, которые уже достаточно долгое количество времени с вами находятся. И найдите вот это чувство, вот это ощущение, где оно в теле сидит. И погружайтесь туда. Раскрывайте это ощущение. Оно словно как цветок, оно будет раскрываться. И по мере того, как это будет раскрываться, вы будете осознавать различные вещи, инсайты, вам будет приходить понимание того, почему вы находитесь в этом состоянии. И когда вы это поймете, да, такой инсайт придет, такое осознание, озарение, вы поймете, что с этим делать. Вы примете сознательное и бессознательное решение о том, что для вас будет лучше. И я вас уверяю, у вас сразу появится энергия, силы, и вы раскроетесь творчески, буквально. Просто попробуйте. Так, об этом все знают. ГРТ все пробуют. Что такое ГРТ, честно сказать, не знаю. Да ладно. Если это все знают, то хорошо.
Вот. Так, ребят, у меня на этом, собственно, все. Всю информацию, которую я сегодня хотел дать, я вам ее дал. Надеюсь, это было действительно для вас максимально полезно. И вы действительно что-то взяли из этого эфира для себя. И, друзья, такой есть момент. Если вам понравилось то, что вы сегодня узнали, то поддержите меня лайками, поддержите меня комментариями под этим видео, когда оно загрузится в Инстаграм. И порекомендуйте меня своим друзьям. И если вам действительно будет интересно, то на следующей неделе мы можем с вами также выйти в прямой эфир и уже погрузиться в эту тему. То есть не просто теоретически, а, скажем так, для своих подписчиков, для тех, кто на меня подписан и участвует в моих прямых эфирах, как вы сегодня, то я проведу полностью безоплатную терапевтическую сессию психотерапии без слов. Каким образом это работает, я вам сегодня уже рассказал. Если вы хотите прожить это на практике, то напишите в комментариях «Хочу терапию без слов» и приглашайте друзей для того, чтобы мы вместе выходили в прямой эфир, заряжались, прорабатывали свои проблемы в моменте, сейчас. Только ради того, чтобы быть счастливыми. И давайте делиться вот этим счастьем, радостью со своими близкими друзьями. Если вы действительно считаете, что это для вас важно, что вы действительно получили сегодня полезные, интересные инструменты, и вы поддержите меня, я проведу на следующей неделе прямой эфир с терапией, бесплатной терапией, в прямом эфире, то есть вы решите свою проблему. Психотерапия без слов. Итак, друзья, на этом у меня все. Спасибо всем, кто был. Оставляйте комментарии, лайки. Если поделитесь этим эфиром у себя в сторис, я буду вам просто глубоко признателен. И расскажите обо мне, об этом эфире своим друзьям. Давайте делать жизнь людей лучше вместе. Доброго вечера вам, друзья. Всем пока-пока-пока. До новых встреч.